Всем привет! Haval Dargo, китайский кроссовер, который уже полным ходом продается в Украине. В Украину автомобили Haval завозятся напрямую из Китая. Китайская сборка, заводская, оригинал. Многие интересуются, что за авто, у многих ошибочное мнение, что это внедорожник. Вот его вид, конечно, показывает, что автомобиль больший уклон получил к бездорожью, к использованию его в внедорожных условиях. Не совсем так. Первое, это авто не рамное. И давайте сразу начнем с того, на какой базе это авто было спроектировано и произведено. Haval H6 третьего поколения. Вот этот Haval, в котором я сейчас сижу, и на который вам часто делаю видеообзоры. Вот если вы хотите примерно понять, что за автомобиль Haval Dargo, это H6 третьего поколения в другом обличии. Haval H6 третьего поколения — это азиатский стиль. Узкие фары, узкие задние фонари. Ну, видно, что авто уже более азиатского вида. Haval Dargo — авто более, наверное, американского стиля. Круглые фары. Может, американский, европейский стиль. То есть китайцы не одно и то же вот делают. Там заменили лампочки, назвали по-другому. Или же заменили там колеса, диски, назвали автомобиль, что он новый, другой. Но они конкретно меняют кузов, по возможности меняют салон. И у них получается совершенно новое авто. Dargo полностью на платформе Haval H6 третьего поколения. Подвеска, мотор, коробка, робот семиступенчатый с двумя мокрыми сцеплениями, приводы. Одно, что есть, авто в полноприводной версии, потому что в Китае есть Haval Dargo с 1.5 мотором и с передним приводом. Чисто городской кроссовер. У нас в Украине 2.0 турбо, H6 третьего поколения, новый мотор и плюс полный привод. Чем отличается? Это установили китайцы блокировку на муфту, задний дифференциал блокируется. То есть есть на панели кнопка, в случае чего вы можете заблокировать задний дифференциал. Во всем остальном это полностью Haval H6. По характеристикам, по ходовым качествам, что еще и вот хотелось бы мне, конечно, проверить, это опытным путем, сев на автомобиль и проехав. Как он будет себя чувствовать в ходу, именно как будет работать подвеска его на волнах. Вот это критическая раскачка, и имеется проблема в H6. До отбоя срабатывают стойки, ну и слышен звук, когда сильная раскачка, когда колеса уже почти отрываются от дороги по неровным дорогам на большой скорости. Хотелось бы мне сравнить вообще, как в ходу, разница ли есть H6 и Dargo. Хоть они и на одной платформе, и с одной ходовой, но все равно, я думаю, разница будет. Из-за чего? Из-за того, что в Dargo идут колеса, шины, также 19-е диски, но шины ставятся уже с более высоким профилем. Чуть шире резина, 235 и 60-й профиль. В Хавале вот H6, 225 и 55 профиль. Там авто должно идти, по идее, помягче. Помягче и поменьше чувствовать вот эти все неровности на дороге. Что еще интересного добавили китайцы? Да, они вернули в Dargo то, что было в H6 второго поколения. Синий мой Haval, на который я делал вам видеообзоры. Вернули регулировку сидения. Вот это подколенный сустав. Подушка теперь может также подниматься. В H6 третьего поколения они убрали эту функцию. Не знаю почему, но ее реально не хватает. Вернули в Dargo память сидений. Глушишь мотор, сиденье отодвигается назад. Ты вышел удобно. При следующей посадке с ключом под ключ зашивается память сидений. Твой ключ, сиденья подстраиваются под этот ключ. Второй ключ пришел. Настройки есть под второй ключ. Сиденье настраивается под второй ключ. Это очень классно. Ты садишься в салон, сиденье отодвинуто полностью назад, нажал на тормоз, нажал на запуск двигателя,
автоматически запускается двигатель и сиденье подъезжает под твои настройки. Это очень классно, в Dargo это есть. Топовая комплектация. Кстати, в Украине продается две комплектации, можете зайти на сайт посмотреть. Комплектация топ, ну топ лучше брать, потому что в предтоповой многого нету. Многого нету того, что ну реально ну, классно и реально работает. Вернули с H6 второго поколения сабвуфер. В H6 третьего поколения в моем сабвуфера в докатке нету. В Dargo идет полноразмерное колесо запасное, уже не докатка, с диском. И в запаске сабвуфер. Ну, меломаном мне как-то отсутствие или наличие сабвуфера не вызывает как-то какого-то чего-то нехватки. Меломаном, ну, сабвуфер реально классно. Массаж сидений в Dargo. Не знаю, как это работает. Думаю, что пользоваться вы этим точно не будете. Часто точно не будете. Может показать знакомым. Сядет знакомый, побаловаться, включить. В общем-то и все. Навряд ли вы будете часто сильно пользоваться массажем. Но все равно приятно, что это есть. Внешне, если сравнивать два автомобиля, как по мне, Haval H6 третьего поколения более классический вариант. Ну вот в рубашечке ты можешь там в костюмчике ехать. Haval Dargo, ну видно, что более молодежный. Ну пытались китайцы по идее сделать более молодежный вариант. Ну и автомобиль для, можно назвать, для активного отдыха. Почему? Вы можете заметить по элементам нижней части, именно некрашенные элементы, пластик некрашенный, очень много. Над арками широкие накладки. Вся морда практически в некрашенном пластике. Высокие углы съезда-заезда. То есть на этом автомобиле вам проще будет выезжать на природу. Ну и вы не будете бояться лишний раз где-то по высокой траве проехать. У вас эти элементы не будут царапаться. Насколько я понимаю, хотя я не сталкивался, вы напишите в комментариях. Вот этот некрашенный пластик, ну, проще устранять царапины, ну, я так понимаю, чем это была покрашенная деталь. Поэтому тут это тоже учли. Хода подвески навряд ли там большие, такие же хода подвески, как у H6 третьего поколения, то есть где-то на диагональном вывешивании, когда одно из колес у вас будет в воздухе. Ну, проблемы будут те же самые, но в Dargo вы можете заблокировать задний дифференциал, ну и по идее он проедет в том месте быстрее и проще в каком-то из мест, чем вот Haval H6 третьего поколения, в котором нет блокировки заднего дифференциала. К его, так сказать, немного повышенным внедорожным свойствам добавили очень много каких-то бездорожных внедорожных режимов. Есть регулятор ручной, вы можете выбирать режим крутилкой. Учли они тот факт, что людям больше будет удобно пользование кнопками, чем на мультимедиа выбирать функции пальцами. Поэтому вернули крутилочки, те, которые нужно. Все китайцы как бы учитывают, анализируют. Но это не может не радовать. Режимы там очень много, каких-то несколько грязевых режимов. Вот порадовало название режим дорога с выбоинами. Вопрос ко мне к этому режиму, мне интересно было бы попробовать. Я так понимаю, что дорога с выбоинами, это по идее должна была бы подстраиваться подвеска под дорогу с выбоинами. Но такого не будет, потому что ну, там никаких регуляторов автоматики в подвеске нету. Скорее всего, режим с выбоинами, дорога говорит о том, что автомобиль, скорее всего, будет похож на режим эко. Будет плавно ехать, медленно, в соответствии с качеством покрытия дороги. По внешке, по салону, ну, на любителя. Наверное, как по мне, вот увидев это авто, но вживую я, правда, еще его не видел. Ну, видел, понятно, в интернете все эти дела, присматривался, рассматривал. Не скажу я, что какой-то вау-эффект. Ну, вот, скорее всего, из-за того, что у меня уже два Хавала было, поэтому есть сейчас, ну, как бы, посмотреть и удивиться, и чтобы мурашки по коже пошли, такого нету. Опять же, кому что нравится. По размерам авто. Авто
точно таких размеров, как и Haval H6 третьего поколения. Большой салон, сзади много места, большой багажник, большая панорама. В общем-то, все по максимуму. Та же самая платформа, те же самые размеры. Это не Duster, это большой автомобиль. Это большой кроссовер. Кроссовер с уклоном к бездорожью. С небольшим уклоном. То, что это не внедорожник, вы можете понять, заглянув под автомобиль. На днище. Какие там элементы и как прикреплены. Это говорит о том, что не будете вы где-то часто на пузе ползать, в колеи садиться в глубокие, потому что элементы не защищены. Очень много элементов незащищенных. Вот днище полностью, как я вам показывал, H6 третьего поколения, также и там. Не нужно рассчитывать, что вы пойдете по тракторной колее или по кразовской колее, сядете на брюхо, вас будут таскать туда-сюда на трассу, и у вас ничего не произойдет. Такого не будет. Очень много элементов, которые останутся в грязи, которые поломаются, ну и, скорее всего, может выйти из строя автомобиль. Это именно те элементы говорят о том, что это не настоящий внедорожник, а автомобиль для удобного выезда на природу. По расходу топлива я 100% уверен, что так же расходуют, как и Haval H6 третьего поколения. И смотрите, кто будет приобретать этот автомобиль. Моторы на обкатке берут масло. Следите за уровнем масла. Кто уже взял, проследите, пожалуйста, и отпишитесь в комментарии. И какой огромный плюс этого автомобиля вот в данный момент в Украине. Этот факт вызывает улыбку на лице. Он стоит сейчас на данный момент 26 тысяч долларов. 26 тысяч долларов. Это будет длиться недолго, буквально до конца месяца, июня месяца. Поэтому, кто не успел, поспешите. Такой автомобиль, если честно, я бы взял 2 за такую стоимость. Минус 10 тысяч долларов. Убрали налоги на ввоз автомобилей, поэтому автомобили в Украине подешевели. Новые, ну в частности Haval, другие я не интересовался. Вот Haval, такой H6 третьего поколения, как у меня, ну там в зависимости от комплектации и от времени ввоза. Те автомобили, которые заказывались, ввезены раньше в страну под налог, понятно, что они дороже. Те, которые ввезены вот без налога, растамаживались, то цена ну просто удивляет. Просто цена не может не радовать, поэтому вы можете стать владельцем такого классного авто со многим функционалом. Я ж не рассказал вам всего, потому что очень много времени займет на то, чтобы рассказать про Dargo, какие там функции есть. В общем-то, все те же самые функции, которые вот в Haval H6 третьего поколения. Все умные помощники, все рулежки, все подогревы, все полностью от H6 третьего поколения. На сегодня все. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк, оставляйте комментарии и до следующих видео.